Приветствую, друзья! С наушниками компании Симгод я познакомился примерно 3 года назад и сразу же отметил какую-то просто невероятную сбалансированность их звучания. Они не пытались быть ни супер детальными, ни самыми музыкальными, при этом всего там вот ровно сколько нужно. Не стало исключением в этом плане и их новая модель EM2 Roshan, о которой мы, собственно, сегодня с вами и поговорим. Собственно, поехали! Пришли наушники в шикарно оформленной картонной коробке с наименованием модели и полным списком ее технических характеристик, среди которых стоит отметить гибридную схему излучателей из 10-мм динамика, отвечающего за нижние и средние частоты, и высокочастотного арматурного драйвера Knowles 33518. При этом общая чувствительность модели составляет 109 дБ, а импеданс 32 Ома. В комплект нам положили инструкцию, карточку с дополнительной информацией, симпатично оформленный гарантийный талон, плотный синий бокс из кожзаменителя, вот такую вот интересную фирменную запонку и 2 набора силиконовых амбушюр разного размера и диаметра сердечника. Кабель выглядит не особо эффектно, довольно тонкий, витой, с заушенными из термоусадки и металлическим штекером на 3,5 мм. Сопротивление каждой из его жил аппаратура показала равным 0,604 Ома. Не скажу, что это много, но и немало. Сами чашечки выполнены из прозрачного пластика, сквозь который нам прекрасно виден 10-мм динамик с отверстием для компенсации и плата кроссовера. Арматурный же излучатель, как указал сам производитель, находится внутри немного вытянутого звуковода. Впрочем, его длины мне показалось вот в самый раз. Соединение с кабелем происходит на вилочном QDC-коннекторе, а с внешней части находится металлическая вставка с наименованием бренда производителя. Села мне модель прекрасно, причем с каждым типом насадок из комплекта. Вот так, друзья, это все и выглядит. По измерениям тут чуть более продолжительный относительно нормы импульс, допустимые расхождения между левым и правым каналом и искажения в пике, достигающие 0,54%, что очень даже достойно. Фаза ведет себя естественно, а затухание на 30 и 60 дБ соответствует примерно 76 и 96 миллисекундам с незначительными возмущениями в нижней половине спектра. Амбушюры, как видим, дают незначительное отклонение до 10 кГц включительно, где на низких частотах идет подъем примерно на 12 дБ с плавным заходом на середину. Чуть меньше по амплитуде выделения области разборчивости с пиком на 2,4 кГц, акцент на 4,7 кГц для имитации ушной раковины, еще один пик на 8 кГц для усиления резкости звучания и слегка подсвеченные верха с минимумами на 15 и 20 кГц. Звучат же наушники, как я уже упоминал, без особого уклона микронюанса или какую-нибудь тотальную музыкальность. При этом тональный баланс здесь по аналоговому теплый, с прекрасной выразительностью и объемом на средних частотах, столь же комфортным, немного смягченным и довольно глубоким басом и слегка подчеркнутыми высокими частотами, которые тут скорее дополняют середину, чем несут какую-то свою информацию. В целом все это звучит очень слаженно, естественно и просто сверхмелодично. У тембров достаточно собственной массы и объема, средняя, на мой взгляд, прорисовка сцены в глубину и аналогичного же уровня разделения инструментов. Да, Симгод EM2 явно не про передачу различных оттенков звукоизвлечения и прослушивания, например, второй скрипки в третьем ряду. Модель больше про макроуровень с достаточно крупными сочными образами и однородным характером музыкального полотна. Впрочем, все это больше касается варианта с насадками с широким сердечником. В случае узкого немного неестественно акцентируется верхняя часть диапазона, да так, что она становится даже слегка колючей. Это, конечно, добавляет звук разборчивости, чуть усиливает восприятие нюансов, но на мой слух получается слишком резко и агрессивно. В сравнении с КБРК последние имеют выше динамику, лучше прорисованы нюансы, сцена целиком, заметно более четкие атаки и продолжительные затухания, но так называемого жирка и объема у них очевидно
видно меньше. Армосия от этого же бренда звучит в принципе схоже. Правда, там чуть лучше прорисовка и намного сильнее эффект погружения в музыкальный материал. LED Shower D13 по своему характеру ближе к Kai, такие же сверхчеткие, что сильно отличается от теплых мелодичных Roshan. Сравнивал их также и с чисто арматурными решениями с относительной новинкой LZ A4 Pro. Везде примерно те же самые комментарии о прорисовке музыкального полотна, теплоте и естественности звучания, а также комфорте восприятия материала. Отдельно хочется отметить, насколько удобно в них мне было работать со звуком, да и по совместимости с различными плеерами и ЦАПами герои обзора показали настоящий класс. Единственное, гораздо лучше они раскрываются с какими-то детальными и более-менее взрослыми источниками. Для примера, мне понравилась их синергия со свистком iBass DC06 и стационарной связкой из ЦАПа SMSL DO100 с усилителями для наушников HO100 и HO200. Пропускать звук через лампу в данном случае будет излишним. Здесь и так достаточно и сочности, и теплоты, и массы. Стилистически я бы исключил разнообразную академическую музыку и сильно требовательный к общей прозрачности джаз. Понравилось же мне в них слушать не слишком замороченную околоджазовую и другую интеллектуальную электронику, разную вокально направленную музыку, рок, блюз, соул, не слишком агрессивный металл и почти любую музыку, записанную до 60-х годов. То есть все серьезным таким уклоном в мелодику и не сильно жесткой атмосферой. Итогом гибридные двухдрайверные наушники SIMGOD EM2 Roshan лично меня порадовали превосходной посадкой, а также очень любопытным подходом к дизайну коробки. Кабель здесь на 4 с минусом. Нормально, но на нем очевидно сэкономили. Зато здесь есть возможность небольшого тюнинга посредством перебора насадок. По звуку же они просто сверхсбалансированные с уклоном в теплоту, мелодичность и макроконтраст. Гонял их, наверное, около 2 месяцев. Много с чем сравнивал. Подключал к разным источникам, монтировал на них ролики, смотрел кино, играл и, конечно же, слушал любимую музыку. В результате могу сказать одно: наушники превосходные. Не скажу, что идеал, все-таки прорисовка и разделение инструментов могли бы быть и выше, но все на своих местах и всего, как говорится, достаточно. Лично мне модель понравилась, а главное, они ровно такие, какими мне и запомнились наушники от этого бренда. Так что фанаты на 100% останутся довольны. А на этом у меня все. Это были гибридные наушники EM2 Roshan от компании SIMGOD. Всем добра, всем пока-пока. Подписывайтесь, жмите лайк и присоединяйтесь ко мне во ВКонтакте и Телеграме. Там много всего интересного. Пока.